Что помогает мне усваивать информацию помимо, собственно, подходов к обучению? Сегодня расскажу о том, как я разгружаю мозг и помогаю ему настроиться на восприятие новой информации. Расскажу про сон, спорт, здоровье и коммитменты, которые я делаю, чтобы держать себя в тонусе. Привет, меня зовут Денис. Недавно я решил освоить профессию веб-разработчика, чтобы загрузить свой мозг и по итогу сделать несколько интересных веб-приложений для своего кофейного проекта. На этом канале рассказываю, куда это все идет и что из этого выходит. Подписывайтесь, чтобы не пропускать мои невероятно захватывающие ролики, и поехали. Перед тем, как, собственно, начать применять все лучшие практики по эффективному обучению, сначала нужно подготовиться. Они не помогут, если ты уставший, больной и грустный. Поэтому сначала нужно позаботиться о себе. Первое и самое главное — это хороший сон. Не знаю, кому хватает 7 или 8 часов в день, чтобы выспаться. Очень я таким людям завидую. Мне нужно минимум 9. И еще я не отказался бы от хорошего послеобеденного сна. Сон помогает консолидировать информацию, которая была получена за день, и сбрасывает когнитивную нагрузку, то напряжение, которое возникает от интенсивных умственных усилий. Все же замечали, что на утро вещи, которые казались сложными вчера, даются намного проще. Например, когда я разбирал рекурсию, причем на довольно базовом уровне, вроде обхода многомерного массива, или хэш-таблицы, тоже на простом примере, вроде задачи по поиску суммы двух элементов в массиве, я никак не мог эти концепции просто уложить в голове. Но после сна все встало более-менее на свои места. Сам, наверное, еще не напишу, но теоретически решение задачи и подходы к решению с помощью рекурсии или с помощью хэш-таблицы описать точно смогу. Бонусом хороший сон дает улучшение фокусировки и концентрации, что помогает отрефлексировать свои эмоции, понять свои сильные и слабые стороны, собственные ограничения, пределы памяти и внимания. В общем, лучше понять себя. Короче, сон — это мой лучший друг. Спать — кайф. Следующее — это спорт и йога. У разработчиков очень сидячая работа, да, даже базовые 10 тысяч шагов в день находить бывает крайне сложно. Но спорт действительно очень помогает. Он влияет на высокую концентрацию внимания, снижает тревожность за счет выработки эндорфинов, улучшает сон и дает энергию. Плюс помогает поддерживать нормальные уровни основных гормонов, вроде тестостерона, инсулина и тех же эндорфинов. Самое главное тут выбрать то, что действительно нравится лично вам. Например, мне не подходят игровые виды спорта, плавание и бег. Но в зале мне наиболее комфортно. Хотя самостоятельные занятия в тренажерах у меня всегда заканчивались одинаково, травмами и долгим восстановлением, после которого все приходилось начинать сначала. Сейчас я занимаюсь в зале, но с тренером, и для меня это наиболее комфортный вид спорта. Я думаю, что любой вид физической активности, который вам по душе, точно не будет лишним, а усилия обязательно окупятся. Отдельно хочу сказать про йогу. Для меня это стало главным открытием прошлого года. Я всегда к ней относился с заметной долей пренебрежения. Там ноги крестиком, руки на мосте, дыхательные практики. Примерно так я представлял потраченный впустую час, который можно было бы занять гораздо более полезными вещами. Однажды, проходя мимо Гали, которая занималась йогой, я обронил что-то пренебрежительное, и она предложила в следующий раз пройти практику вместе с ней. И для меня это был действительно особенный опыт. Сложные физические упражнения, что-то между динамической планкой, растяжкой, поддержанием баланса, плюс необходимость высокой концентрации и внимания к телу исключают мысли о чем-то другом. Плюс это действительно высокая физическая активность. У меня часто и пульс подскакивал выше 140, а сожженных калорий к концу занятия было примерно столько же, сколько после силовой тренировки. Йога, как оказалось, тоже может быть отличной заменой традиционным видам спорта, если они вам не по душе. Очень рекомендую. В общем, спорт для меня — это источник энергии, способ переключиться и способ отдохнуть. И еще одна штука, которая оказывает существенное влияние на самочувствие, это общее состояние организма. Содержание витаминов, уровни гормонов, ферментов, белков, минералов. Все это, оказывается, может сильно влиять на общее самочувствие. Я в прошлом году прошел чекап и увидел, что мне нужно больше витамина D, витаминов группы В, жирных кислот, железа и магния, а вот холестерин и уровень сахара лучше снизить и контролировать лучше. В общем, тоже рекомендую найти время, пройти свой базовый чекап и купить себе нужные витаминки для здоровья и хорошего самочувствия. Вот сон, спорт, йога и внимание к состоянию организма помогают мне бороться с синдромом вот этой ватной башки и тумана в голове,
которые мешают сосредоточиться и воспринимать новую информацию. Ну и четвертое, мои коммитменты. В первую очередь, это мой блог. У него всего одна цель – открыто рассказать вам о том, как продвигается моя идея, какие сложности у меня возникают и как я их решаю. Каждые 2 недели я выкладываю ролик на тему, которая меня занимает, стараюсь сделать это интересным для вас, чтобы вы не заскучали. В ответ хочу получать комментарии, которые вы поддержали или дали взгляд на ту же проблему, но под другим углом. Мой блог – это обязательство перед вами и самим собой, которое очень помогает сохранить мотивацию и относиться к возникающим вызовам как к возможностям и приключениям, а не как к препятствиям. И вас уже больше 200 человек. Спасибо, что подписались и оставляли свои комментарии. Я пытался представить просто 200 человек, которым интересно, чем я занимаюсь, и мне с трудом это удалось, так как 3 наполненных автобуса, 1 большой самолет Boeing 737 или зал небольшого театра. Будет круто, если вы напишите, что интересно лично вам, чтобы мне было проще составлять идеи будущих роликов, а вам тратить на мой блог свой самый драгоценный ресурс – время. Это все, что я хотел сказать сегодня. Напишите, что вам помогает в работе и учебе. Возможно, есть какая-то штука, которую я еще не пробовал. И не забудьте подписаться. Ссылки на другие соцсети я оставлю в описании. Keep coding и до встречи.